За братьев целый холодный нут, нехай ворог знает, что мы за Украину. О, Серега, давно ага. тебя не видел. Что? Ты хоть бы шо. Как а настроение? А у вас что шо там? Шоны, жарко, жарко. Свет отключают два часа Блин, а что такое? Россия, Укра... Россия Украину бомбит, а у вас свет отключают. Мысли, жара, кондюры кондеры у всех работают. Понакупили кондеров, не справляется. А -а, -а. А, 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 Понятно. а ты как думал? А пожар уже потушили там возле этого, возле Новороссийска? Я не знаю. Я... У меня с телевизора У меня вот рулетка, YouTube. Понятно. Слышишь, а я вспомнил, ты там с этим каким-то там товарищем неславянской внешности э, по истории спорил. Вот он тебя уделал. Да? Но там у тебя, подожди, подожди, у тебя ошибка была. Когда ты с ним первый раз спорил, я видел этот ролик, ты да? как-то так уверенно пил и вроде бы классно все. Да? А вот когда э, он второй раз встретились... И ты постоянно оправдывался, а то ты зря делал, оправдываться не нужно было. Ты постоянно оправдывался, там, как у Жака. С восторга, а, а, где тем, ты, да. а где ты ролик смотрел? У меня или у него? Наверное, у него. У, у него. него. Э, так Потому э, что. По посмотри его ролик. Э... Блин, с кем он сегодня недавно разговаривал? Не-не, э... давай не будем заказывать. А, а я, будем я, я тебе сейчас объясню, почему. И со мной он делал так же самый ролик. Он э, делал какое-то свое утверждение, я его утверждение опровергал, ты говоришь оправдывался, я его утверждение опровергал, но он, сво... но он в своем ролике, он делал врезку, э, на свое утверждение он что-то доставал, вот э, я точно помню, как это он был про э, русско-русский, э, э, старорусский язык. Нету такого старорусского языка, нету. Ну ну зайди в, в энциклопедию Украинскую Он же с украинской энциклопедией Да, смотри Подожди Подожди Только А энциклопедия это за какой год? Да какая разница Ну, Это ваш документ За какой она год эта энциклопедия? Это ваша книга В смысле наша книга? Вычеркнуть ее нужно из. Причем тут вычеркнуть? Да, хорошо, не смотри, было, ее нужно. хорошо, <свят> была Киевская Русь или нет? Ну это какая-то, я не знаю, что там, Киевская Русь это придумали, там, какой-то это временный период. <свят> <как -то, да? свят> вот так самый русский, старорусский язык, которого не было, была, была, был старославянский, церковнославянский и этот, старобулгарская мова и все. Не. А, укра... а Украинская где была. Не, не было. было. Как не было. Не было. Ну Русь-то была. Русь была, и что? Ну так она, Русь была везде. Смотри. Что значит Русь была везде? Я тебе поясню. А, ну давай. Поясню. Ну, если это, если хочешь, там есть, он сейчас академики Чудинов, там этот сайт, там много. Дело не в том. Это такое, знаешь. Астрология начинает рассказывать. Вот. Астрология. В это... Германии до сих пор есть команда Русия. Нет, вот что ты смеешься. А, и то, что команды до сих пор есть Боруссия, это они, наверное, доказывают, что Русь была, да? Вернее, что Русь была везде. Да, Русь была везде. Я понял замечательный аргумент команда борусия да это ну много чего конечно оправдывает я понимаю Нет, ну, <сёк> <ты> <сёк> у тебя ж цель у тебя ж цель здесь не разобраться а взять выставить собеседника ты сам себя выставляешь в дураках мне даже я ничего не, делать не я надо тебя, я себя мне не надо даже ничего не надо делать ты сам себя в дураках выставляешь ну это для, для твоих подписчиков может быть, да. Для, для уровня твоих подписчиков, да? А чем быть, тебе уровень да. моих подписчиков не нравится? Я не понял. Что ты имеешь против моих подписчиков? Ты, ты подливаешь масло в огонь. Опять да, масло... подливаешь масло в огонь? Конечно. Я подливаешь. ничего не делаю. Ты сам все делаешь. Я тебе а еще я... раз говорю. А что я, я такого сделал? Шо Причем я... тут как... Борусия до Руси? Скажи мне. Причем тут? Если тебе непонятно, берешь и разбираешься. Хорошо, ну, хорошо. Я не собираюсь. Хорошо, ну, по... я, я не Сма... собираюсь... Нет, смотри. Подожди, докажут. подожди подожди не это же был не твой аргумент смотреть. это был твой не надо аргумент смотреть, не надо подожди я, я не я передер его это тебе же твой аргумент не поясни не, мне это не мой аргумент а чего тебе пояснять твоя, твоя цель здесь подловить блять, выставить дурака все ты же не пытаешься понять объясни мне как баруси относится к руси я говорю даже ты постоянно говорю объясни мне как баруси относится к руси Серега, ладно, хорошо, сменим тему, давай другую тему. Расскажи ребятам, как ты от ПЦК ухиляешься. Началось. Нет. А кто ты такой, чтобы я тебе пояснил? Мне очень важно. Не, подожди, Да не мне, ребятам, ребятам. Каким ребятам? Подписчикам твоим. Что подписчикам, не понял. Подписчикам твоим, кто тебя смотрит. Все интересуются. Нет, они все в курсе, они все в курсе. Что в курсе? Что все в порядке? Все в порядке. Все в порядке, я тебе еще что раз. Что все в порядке? Как еще раз, раз тебе я говорю, рас... все в порядке. Расскажи, как? Кому выделяется, кому, выделяется? кому рассказать? Мне а расскажи. А кто ты такой? О. А кто ты такой, что 5 тебе рассказывал? Не, я тебя спрашиваю, кто ты такой, что 5 тебе рассказывал? Смотри, видишь, как ты. Ты же э, понял, что ты себя в лужу посадил, вот этой Барусией, которая, за всю, которая за всю Русь отвечает. Э, а теперь ты переходишь на личности и думаешь, что этим ты меня попытаешься, там я не знаю, поставить какое-то неудобное положение. Ну ты же опять второй раз в лужу сел. Ну зачем? Да никуда ты мазохист или что? Ты мазохист или что? Никуда я не сел. Ты лучше иди под жартуши. Самолет, ты, самолет на Турцию отправили пожар ты, тушить, а, ты а ты этот, как? а Краснодарский край твой родной горит. Ну расскажи ты ж... ребятам, как ты от ТЦК прячешься. Я ж тебе еще раз, раз говорю, ты, я ты, тебе ничего откусился. не буду рассказывать. Как ты откупаешься? Почему? А что ты боишься? Блядь? Ты бля? что меня боишься? Тебя не нет. Ну так расскажи. Кому? Мужик. Кому? Мужик. Некому нет. рассказывать. Ты меня не боишься. Некому как рассказывать. Ты. Как некому? Ну кому? Смотри, а кому рассказать? А кому рассказать? Кому? В экран, смотри, а вру, некому рассказывать. Э, по кругу гоняешь. Э, Неинтересен. А я не гоняю. Не интересен. Очень интересно. Есть еще я, вопросы? Я думаю, что, я думаю, Есть еще вопросы ребятам, или нет? Всем твоим ребятам очень интересно. Они а в курсе, я... что и как. Расскажи, мне. Кому? А, а кто и, ты и такой? Вопрос закро... и вопрос закро... а, а кто ты такой? Не, подожди, а как ты хотел, же? Что... Ты, вот, ты, ты ко мне начал приставать, чтобы я вопросы отвечал на твои вопросы? Я тебе тоже так же могу Я к тебе не так приставал. Уж... Это ты мне тут Пас за Борусию начал рассказывать, пытался, которая из пытался. Руси. Нет, пытался потом <laughs> У которой история тянется из Руси у Баруси. <laughs> ну, посмотришь, посмотришь, ничего страшного. Куда смотреть? Куда? В будущее. В будущее, будущее хорошо. Где, где твое будущее? М -м, будущее, я думаю, не за горами. На ВЛК твое будущее. Слушай, ну неинтересен становишься. А что, а я что, я что я ты такой радикальный ты стал? Ты же раньше б... был жопой меня... на два стула. А что такое? Что, не... что поменялось? А, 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 э, в каком смысле? Же, ну а ты это... раньше был, а, был такой а, нейтральный, ты рассказывал, это, я, я, я за мир. Ты и дальше за мир топишь? Ты сейчас... А вот ты... Чего ты нервничать начинаешь? Тексты, которые ты говоришь, я не говорил. Поэтому не надо. В смысле? Ты говоришь, я всегда выступал за мир, ты же рассказывал. Я тебе сказал, что вы подонки, блядь, стравливаете, блядь. подливаете? Кого? Блогеры, блядь, на люди, наш народ, бля, наш народ. Какой ваш народ? Какой ваш народ? ваш и наш народ? Ты... народ мы стравливаем. Дурачок или что? Не ты дурачок, не понимаешь, какой Хорошо. Народ, какой ты, ваш меня, народ? ты меня видел до двадцать 24... Ты дура. меня видел до двадцать второго года. Тут в смысле? Да я хочу знать. Я, я, я смотрел, когда... видел, видел меня или нет? нет? Я не, я не видел, я не знаю. А ваши орки полезли сюда, без моей помощи полезли сюда. И, я и, наоборот и, пытаюсь им пояснить, что их э, правительство за дураков держит, что Путин их в утиль посылает. Ты пытаешься. Да, я пытаюсь им пояснить. Ну, у нас они отлавливают людей, как собаки. Да собак, ты что? Да. Им обещают большие бабки, им обещают сроки Она скостить. Не отлавливают. Тебе нравится, пройдя? что через тебя убийцы ездят? Ты ж там где-то недалеко, возле Ростова живешь. Нас тебе нравится, вас, что через я, тебя убийцы я, ездят, а? Весь мир смотрит. А на вас говорю, тебе на нравится, тебя, что? что через тебя убийцы весь ездят туда-сюда. Весь мир смотрит на ТТКшников. И при чем тут? Ну и что? Как при чем, блядь? Видят что блядь. Весь мир смотрит на вас, на преступников, которые ведут захватническую войну. Я говорю, тебе нравится, что через тебя убийцы ездят? которые сейчас герои, которым ты сейчас должен улыбаться, а он домой приезжает, там то то девочку какую-то расчленит, то э, этот э, мать а, многодетную а мать а изнасилует и спалит. Тебе и нравится, а что а через а тебя убийцы а ездят? Алибутский фильм он насмотрелся? А вот фильм насмотрелся? Я тебе сейчас докажу. Есть да под, под, под рукой нет. телефон? Нет у меня под рукой. Нету под рукой телефона. Я тебе а даже нет. имя и фамилию скажу. Смотри. И что тебе Так, э, Вагнер э, в Приморье. Осудили бойца ЧВК Вагнер. Э, зовут его... Э, э, так, 32-летний житель села Анучино Приморского края Александр Тюмаков. Признан виновным в изнасиловании и убийстве своей знакомой многодетной матери. А ему за это дали э, 7 лет. Представляешь? Ну дали. Что дали? Нет, так он же героем вернулся из-за своего. Его что выпустили. А представляешь, если Путин не дал амнистию вот этому э, уроду, если бы он не дал, то и многодетная мать была бы жива. Ты рад, что тебе Путин такую, э, такую этот, э, дал амнистию вот этим уродам? Ты считаешь, что вот это вот единичный случай... Это не единичный сравнить, случай. Сравнить с тем, это что не единичный важный, случай. Зачем ты это перебиваешь? Почему ты постоянно меня сбиваешь? Так же не даешь договорить. Ты же неприлично себя ведешь. Ты, ну пускай один, два, три, разумеется, такие случаи есть, я ж не спорю. Но ты, можешь считаешь, что-то сравнить с вашими кладбищами, что Зеленский устроил. Причем тут наши кладбища? Что Зеленский не захотел договариваться. Не Зеленский не захотел. Да не перебивай, ебаный мой Да не матерись, ты чего, не подгорай. Да ну сядь жопой на тазик, что ты горишь, ну остынь. Ни Зеленский, ни не Зеленский, не украинцы виноваты, а кто твое виноватое, которое пошло войной в Украину. И которое живё, жен, жен, гонит сюда твоих орков вот этих, которые безрассудны, они не понимают, что они делают. Им бабки показали, и они думают, что вот именно его это не коснется. И выпустили сотню тысяч этих заключенных из тюрьмы. Дали им герои. Ты ж теперь вот этому герою, который занимается расчлененкой, ты должен ему в зубы улыбаться и честь отдавать, потому что это герой твой. Ты рад, что у тебя теперь герои такие, а? Что ты сидишь, клипаешь? Ты рад, что у тебя такие герои? несешь такую хуйню. И думаешь, что ты пропад. Ты пропагандончик. Дешевенький пропагандончик. Ладно, все. Знаю. Давай. Ты же знаешь, да? Ты ж, ж помнишь эту кружку. Все, пошел нахуй. А він колись був такий. Я за мир. Я за мир. А потім все більш радикальний, радикальний. І тепер взагалі якийсь борзий став цей дід. Цікаво, що в нього в житті відбувається. А можливо, це діє світло. світло. Він же ж каже, от два часика не було. Два часика не було. Можливо, там цей пожар, який в Краснодарському краї, він же ж звідтіль. От, пожар, в Ростові там щось горить, от, і якийсь він трошки агресивніший стає. Нічого, нічого. Корисно, корисно.